Здравствуйте. Хочу рассказать про одну деталь. Может, кто-то на нее не особо обращает внимание. Но вот это вот, когда стучит коса. Ну, она может из-за многого там стучать. Причин может быть много. Тут здесь может быть износ. Здесь может быть. Здесь вот износ может быть. Вот здесь вот может быть тоже какой-то износ или регулировка. Но вот на эту деталь нужно тоже обратить особое внимание. Вот эта вот штука, которая не дает подняться вверх к осе, когда она движется. Здесь вот стоит пластинка скольжения. Вот у меня есть уже она сработанная. Вот она. Пластинка скольжения. И чтобы, когда регулирует косу, вот здесь клепки вот эти вот они, вот одна клепочка, вот она еще одна клепочка. Они специально утопленные, чтобы здесь была ровная плоскость. Когда клепать, там переклепывать, надо обязательно их сточить, чтобы была здесь ровная часть. Вот это все надо будет сточить. Вот. И вот эту вот прижимную нужно отрегулировать так, чтобы она не была зажата, но и не люфтила вверх-вниз. И тогда коса будет намного тише работать у вас. Обратите вот на эту деталь особое внимание.